Ребята, я нашел самую худшую пушку в мире. Это просто ужас. Аук, там ваши скары просто плачут нервно в сторонке. Это просто самый кошмар. Мне пришлось залезть в самые недры ада. Увидеть такое, что вам даже в страшном сне не приснется. И достать это. P90. Вы просто посмотрите на этого ублюдка. Что это такое? Это выглядит как отбойный молоток, которым нужно работать так. Ладно, кто-то ругал Bullpup. Так помимо Bullpup тут еще и убогие шнековые магазины. Непонятный режим переключения огня. Как он взводится вообще? Что это за взвод? Ага, чтобы оттолкнуть магазин, надо потянуть вот эту штуку. То есть мы тянем его сюда, вот так. Ёб твою мать. Про эргономику вообще молчу. Как в него вскидываться? Как мне в него вложиться? То есть, вот так работает. Я хвалил АУК, потому что АУК выглядит футуристично, но это выглядит не футуристично, это выглядит объективно убого. Вот серьезно, вот кто ругает АУГи? Вот посмотрите на это.